Ванечка, привет. Я тебе поесть принесла. Такие ужасы говорят. На. В театре бомбы взорвали. В первом ряду всех поубивала. А мы с Пашей в театр не ходим. И ты, Ванечка, тоже туда не ходи. Ой. На. Ну чего ты? Молчишь, Вань. Жуешь? На. Вань. О, Господи, Вань. Ну чего ты, Вань? Ну чего? Случилось, что ли, чего? А, Вань? Соседка опять в стену стучит. Дай бог с ней, соседкой. Маленькая у меня была. У меня был такой шанс, Маша! Маша, понимаешь, я мог его задержать! Машенька, я был там! Он прямо был мне в руки, Маша, ты не понимаешь! Я там был, и произошло убийство! Понимаешь, убийство — это прекрасно! Это счастливый случай, когда кого-то убивают! Машенька, я мог его задержать! Я там был, но я все прошляпил! Это ужасно, Маша! Я не знаю, что мне делать! Мне теперь только чтобы Мулана в руки не ботаться! чтобы никто не будет общаться, Маша! Бог с ней, с этой рукой, то Ванечка. Господи, самое главное, чтобы работа была. Какая работа, Ваша? В том-то и дело, что у меня теперь нет никакой работы, Ваша. ну и бог с ней. Нет работы и не надо. Бог с ней с этой работой. Что с этой работой-то? Вон тебе одни тычки, а была, ну, одни заслуги, Ванечка. Вон мой Пашка. Полгода баландался. То слесарем был, то еще кем. А хочешь, я с ним поговорю? Он тебя тоже устроит. Вань, хочешь? Я не знаю, что мне делать. Маша, Маша, сделай что-нибудь, Маша. Сделай. Не плачь. Не плачь. Вечером приходи, чайку попьем. Иди, Маша, иди. Да ухожу я, ухожу.